А что вам стучит? А вам стучит испытание. Какие-то помыслы будут у вас не совсем чистые, так сказать. Возможно, привязка к какому-то человеку. Захочется вам какого-то сильно человека. Захочется испытать новое, пойти в новые отношения. Вот, на вас полетят стрелы любви очень быстро почему-то. И вам нужно будет сделать выбор. И этот выбор именно в любви. Вам будет очень тяжело сделать этот выбор, но придется сделать выбор и совершить с этим человеком какой-то энергообмен. Возможно, вы обменяетесь подарками, возможно, билетами какими-то, новостями, а возможно и именно энергиями. Отдадите друг другу долги, кто кому что должен, если такое было. Вот.